Дорогие друзья, приветствую вас на моем канале, с вами Тарас Березовец. И армия обороны Израиля официально сообщила о ликвидации лидера террористической э, группировки Хазбалла Хасана Насрлы. Об этом говорится в официальном заявлении Цахал. Насрала был убит в результате целенаправленного израильского авиаудара по подземному штабу группировки. Удар наносили по жилым кварталом в районе Дахи в Бейруте. При этом э, сообщают об этом западные СМИ. В результате этого авиаудара погибло по крайней мере 300 человек. Вся верхушка Хезбаллы, которая собралась на совещание в этот момент. Э, а также жители окрестных жилых домов. Их количество погибших к данному моменту неизвестно. Однако армия обороны Израиля ранее предупреждала террористов Хезболы для того, чтобы они не размещали свои командные центры в подземных помещениях под жилыми кварталами. Но, как мы знаем, примеров тому огромное количество. Террористы всех мастей всегда прикрываются гражданскими всегда прикрываются женщинами и детьми. Ровно то же самое делают и российские террористы, размещая свои военные объекты, штабы в непосредственной близости или даже в месте расположения школ, поликлиник, больниц, учебных заведений. Таким образом, пытаясь создать для себя живой щит, к этому их э, сподвиг их духовный террористический лидер э, российский лидер э, Владимир Путин который правда пока еще жив. А вот его э, идейный сподвижник из Казбы уже ликвидирован. Это напомню, уже вторая успешная ликвидация, которая была проведена. Э, израильтянами за последнее время. 31 июля в Тегеране был убит глава другой террористической организации Хамас Исмаил Хани, который приехал в Иран специально для инаугурации нового президента этой страны Масуда Пезышкиана. В доме, где находился Хания, тогда произошел взрыв. Обстоятельства его ликвидации до сегодняшнего дня до конца неизвестны информация разнится, вплоть до того, что туда прилетела крылатая ракета, либо управляемая авиабомба, и более достоверная версия, что помещение, в котором находился Ханя, было заминировано заранее, и поскольку он пришел туда на встречу со своей любовницей, ну а с кем еще, в принципе, встречаться люди в террористической группировке в ночное время, не со своими же однопартийцами из политбюро Хамаса, в конце концов, тем более все они люди высокоморальные, как мы знаем, ну, в кавычках, естественно. И, э, вероятнее всего, э, это помещение было заминировано, оно взорвалось. Официально Израиль на себя не брал ответственности за ликвидацию Хани. Хотя, по данным источников ряда ведущих американских СМИ, израильские официальные лица уведомили официально Белый дом о э, причастности к гибели Хани. И таким образом, в течение нескольких месяцев интервал фактически от июля до сентября ликвидированы два крупнейших террористических вожака на Ближнем Востоке. Это, безусловно, приведет к неминуемому обострению ситуации здесь. Для нас, в первую очередь, важно, поскольку события, которые разворачиваются на Ближнем Востоке, они будут иметь непосредственное влияние на ситуацию в Украине, как уже было неоднократно. В свое время, через вот, буквально чуть более чем через неделю, будет трагическая дата, террористических нападений Хамаса на Израиль 7 октября, напомню, было осуществлено это нападение, в результате которого погибли более тысячи мирных людей и военных Израиля. Несколько сотен, всего свыше 200, стали заложниками, похищены, и более сотни из них до сих пор остаются заложниками Хамаса. Они так и не возвращены, несмотря на неоднократные попытки Израиля и стран-посредников договориться с террористами о возврате этих мирных граждан, в числе которых немало женщин и несовершеннолетних детей. Тем не менее, террористы всех мастей, повторю, то, с чего начал, всегда привыкли прикрываться э, своими, свои военные объекты, прикрывать гражданскими лицами. И Россию в свое время тоже начали называть большим европейским Хамасом. Э, что, впрочем, во многом соответствует действительности, учитывая тесные контакты, которые существуют между Россией и террористическими группировками. Кстати, это важный факт. Ни Иран, ни Россия, ни Сирия не признают ХАМАС, ХЕЗБАЛУ а также талибан террористическими группировками. То есть они отказываются официально это делать. В России, более того, был, было одно время официальный запрет, она была признана террористической группировкой, я имею в виду движение талибов, однако официальные контакты на всех уровнях продолжаются, более того, талибы даже подали сейчас заявку на участие в очередном саммите БРИКС, который пройдет уже 22-24 октября в следующем месяце он пройдет в Казани, и талибы хотят присутствовать на уровне официальной делегации. Они подали соответствующую, соответствующую заявку советнику Путина Орешкину. Что касается Хезболы, в первую очередь эта ликвидация уже, как мы видим, привела к панике среди террористов всех мастей, в частности, сообщается о том, что верховный лидер Ирана, аятолла Али Хаменей, был перевезен в срочно в безопасное место. Спецслужбами этой страны его охрана усилена. Об этом сообщает Reuters со ссылкой сразу на два источника. Власти Ирана находятся в постоянном контакте с террористами Хезболлы и другими связанными группировками для того, чтобы определить, какими могут быть дальнейшие действия Израиля после ликвидации Хасана Насрылы в результате удара Цахал. К слову сказать, эта ликвидация пока не подтверждается рядом западных источников, но ее подтвердили Sky News Arabia, в частности, еще раз повторю, официальное заявление было Цахала, но Reuters и ряд западных СМИ эту информацию пока не подтверждают. Тем не менее, известно также о том, что Али Хамней после убийства, ликвидации Хасана Насралы созвал чрезвычайное заседание Высшего Совета национальной безопасности. Путин пока свое заседание Совета безопасности не собрал, но можно не сомневаться в том, что российское военное руководство и спецслужбы точно проводили срочные совещания, ночные по этому поводу, поскольку он все, что касается ситуации на Ближнем Востоке и то, что иначе влияет на безопасность союзника Ирана, а это прямое, прямое влияние для России является крайне чувствительным вопросом. Для России, естественно, как и для Ирана, потеря такого лидера, как Насрала, который руководил этой террористической группировкой еще с далекого 1992 года, это достаточно серьезная потеря, особенно с учетом того, что вместе с ним было ликвидировано ряд террористов, в том числе командующий Южным фронтом Али Карки. Также среди ликвидированных, как казалось, дочь Хасана Насалы Зейнаб, которая была известна своей преданностью террористической идеологии Хезболлы. В 1997 году, когда израильтяне убили ее брата Хади, она заявила, что ее семья не пролила ни единой слезинки. Собственно говоря, ну, это типичное заявление для террористов. Также было 32 года назад, когда в 1992 году был ликвидирован предыдущий главарь группировки Хезбалла, Аббас Аль-Мусави, которого также ликвидировали израильские военные. Ну а сейчас ситуация, по сути, движется уже это абсолютно очевидно. К наземной операции, об этом говорит, сообщают ряд достоверных источников. И это все следствие того, что Хезболла приняла участие в войне на протяжении последнего года на стороне Хамаса, неоднократные обстрелы, в том числе столицы Израиля, которые предпринимались ракетные удары, они, очевидно, стали последней каплей для принятия решения военно-политическим руководством Израиля о необходимости проведения наземной операции. И это решение Собственно говоря, как говорится, сами беду накликали на свою голову представители террористических группировок. Это их личное решение, их личная позиция. То, что в результате этого решения будут теперь жертвы среди гражданского населения, это точно так же. Еще раз повторю полностью лежит на их э, плечах. Это их история. Кроме того, известно, что в результате удара погиб еще командующий силами Кудс в Сирии и Ливане э, Аббас э, Нил Фарушан, э, который э, являлся руководителем э, местного подразделения специального назначения Иранского корпуса стражей исламской революции. То есть здесь как минимум один высокопоставленный... Военный чиновник КСИР, корпус стражи исламской революции, который отвечал за проведение специальных операций за пределами территории Ирана, то есть, читай, Израиля. Реакции Тегерана на данный момент на ликвидацию Нил Фарушана так и не последовало, собственно говоря. Но еще раз повторю, это серьезная потеря в руководстве, в первую очередь, Хезболы. И абсолютно очевидно, что все это приурочено к годовщине террористических актов Хамаса 7 октября. Как и ранее атака, так называемая пейджерная атака, которая была осуществлена недели ранее, которая погремела на весь мир в результате блестящей операции израильских спецслужб, которые смогли заминировать пейджеры, в результате которых было ликвидировано несколько десятков ближневосточных террористов. Всего получили ранения порядка 500 из них, а взорвалось в общей сложности более 3000 пейджеров. Собственно говоря, все детали этой операции неизвестны по сей день.